Утро в квартире Миловановых начинается не с кофе. В доме ни пылинки, на стеклах и зеркалах ни единого пятнышка. Такие приятные, практически постремонтные хлопоты. Но откуда такая активность? Теперь можно вздохнуть с облегчением. Ждем дочь. Ждем дочь. Генерального заказчика. Надеюсь, съемка пройдет. Надеюсь, первого раза. Без замечаний. Давай за это и выпьем. Давай. Ну, теперь понятно, ждем важного гостя с Курильских островов, а если точнее, хозяйку квартиры с инспекцией. Но мы поняли, что дочь требовательная. Вот к тому, что она делает, ей не все равно там как. И на каких-то моментах даже возник вопрос: так, а кто выбирал, почему я в этом не приняла участие? Не начальница, но идет все там как начальник. Командует. Ну, да, военных строит. А у нас, между тем, еще не все готово, но кухню установить успели. Это вам не просто красивые фасады. Вся встроенная техника уже на местах. Ее Миловановы для экономии сил, нервов и времени заказали там же, где и каркас. Но, кажется, еще тогда, на этапе выбора ручек, у Елены возникли вопросы. Сначала ты смотришь, ага, ой, мне вот это нравится, вот это, потом говоришь, ага, у нас есть проект, надо же по проекту смотреть такое, что-то длинненькое такое, черненькое же, начинаешь искать уже потом переходишь к этому, начинаешь искать то, что надо. Елена, не в обиду, но как же все-таки хорошо, что у нас есть дизайнер. Ошибиться с выбором фурнитуры полбеды. Могли быть проблемы и посерьезней. Столкнулась с вентиляцией, которая должна, то есть выходит в одном месте, а должна быть в другом. И пришлось проводить ее по стене. Тем самым мы как раз сделали кухню до потолка. То есть заказчики сначала хотели сделать кухню стандартную, но так как там проходит труба, ее будет видно, сделали до потолка. Когда клиент приходит с дизайнером, на самом деле мне работы остается там процентов на 50, даже меньше, потому что уже есть дизайн-проект, уже практически продуманы цвета, то есть как бы в ходе может что-то изменяться, да, то есть как бы нам только обговорить внутреннее наполнение, даже и размеры чаще всего уже есть. То есть на самом деле, когда эта работа с дизайнером, она уже проделана, да, то есть как бы и дальше мы только уже мелочи уточняем. Итог: функциональная кухня до потолка, молочные и песочные цвета, имитация дерева. Никаких лишних деталей, но главный вопрос: понравится ли Василине? Я знаю, что там будут некоторые нюансы, которые, может быть, скорее всего, там что-нибудь скажет, но не боюсь. Василина, мы все в ожидании. Как впечатление? Неделю назад, примерно до того, как сюда приехать, как здесь все вот поставили, мне сестренка побежала на Телеграм, быстренько все вот отсняла, вот так все открыла, показала, говорит, вот здесь вот, например, посудомойка, вот так открыла мне плитку, вот так показала. Я понимала, что оно есть, но такого вот впечатления не было. А вот когда я зашла на эту кухню, мне очень она понравилась. Родители, кажется, выдыхаем, но у нас же для Василины есть еще один сюрприз. Мечта едва ли не каждой девочки, вне зависимости от возраста. Настоящая гардеробная. У меня появилась мысль однажды, что я хочу себе такую гардеробную, куда заходишь, и все в одном месте лежит, а ты не бегаешь по всей квартире и не ищешь свои вещи где-то там в одном углу, во втором углу. Мне хотелось такое место, чтобы я зашла, и у меня здесь все лежало. Я взяла здесь, посмотрела, оделась, посмотрела, все взяла и вышла. Кажется, мечта сбылась. Секунду, Василина, откуда слезы? Я просто с детства вижу, как родители делают все своими руками. Они построили дом сами, они все это сами делают, все сами строят. И не каждый родитель на это вообще способны.
А мы-то думали, что Василина кремень, но долгожданная встреча с семьей все расставила по местам. Встреча, правда, оказалась недолгой, пара дней, и старшей дочери нужно возвращаться на Курилы. Ну а ремонт продолжается. Что же получится в итоге, скоро увидим. Совсем немного осталось. Индивидуальную мебель по доступным ценам создает мебельный бутик 78. Кухни, шкафы, гардеробные, мебель для прихожей, гостиной, детской или ванной комнаты на заказ по размерам клиента с доставкой и установкой. Генеральный спонсор проекта галерея «Штортач» здесь не только подберут текстильное оформление под ваш запрос и бюджет, но и организуют встречу с дизайнером интерьера, если ремонт вы начинаете с нуля. Получить консультацию можно по телефону 296 43 43.